Здравствуйте, меня зовут Кулясов Григорий Валерьевич, я врач-ортопед-стоматолог высшей категории. Я являюсь членом Европейской академии дентальной медицины сна. Сегодня я бы хотел рассказать о том, как в нашей клинике мы можем помочь пациентам с первичным храпом и обструктивным апноэ сна. Для этого делаем небольшую историческую справку. Первые исследования в области применения нижнечелюстных протрузионных шин для лечения обструктивного апноэ сна и первичного храпа были представлены в Мюнхене на сомнологическом конгрессе в 1984 году немецким неврологом, психиатром, сомнологом Карл Хайнцем Мейер-Эвертом. В 1995 году Американская сомнологическая ассоциация опубликовала свою директиву о лечении легкого и средней степени обструктивного апноэ сна с помощью нижнечелюстных протрузионных шин. Через 11 лет эта директива была актуализирована, и методу лечения легкой и средней степени обструктивного апноэ сна с применением нижнечелюстных протрузионных шин была присвоена категория как 1А, что соответствует высокой степени эффективности лечения. В 2009 году немецкое сомнологическое общество опубликовало также свою директиву о показаниях к применению при легкой и средней степени обструктивного апноэ сна нижнечелюстных протрузионных шин. Были сделаны выводы о том, что при легкой и средней степени обструктивного апноэ шины снижают количество эпизодов апноэ, уменьшают дневную сонливость, положительно оказывают положительное влияние на сердечно-сосудистую систему и на качество жизни пациента в целом. Кому показаны нижнечелюстные протрузионные шины? В нашей клинике мы помогаем пациентам с первичным храпом, с синдромом резистентности верхних дыхательных путей, с легкой и средней степенью обструктивного апноэ сна, а также пациентам с непереносимостью СТИПАП. Рассмотрим, что же такое обструктивное апноэ сна. В том случае, когда мышцы мягкого неба и языка утрачивают свой тонус во время сна, происходит их вибрация и появляется такой звуковой феномен, как храп. Если же во время сна мышцы мягкого неба и языка теряют полностью свой тонус, то происходит спадание и происходит закупорка временная верхних дыхательных путей, так и называемый эпизод обструктивного апноэ сна. Нижнечелюстные же протрузионные шины выдвигают нижнюю челюсть вперед и, соответственно, выдвигают связанные с ней мягкие ткани, что и приводит к невозможности их спадания во время сна и открытию верхних дыхательных путей. В нашей клинике мы применяем нижнечелюстные протрузионные шины, которые являются индивидуально изготовленными двухкомпонентными системами, которые устанавливаются в полости рта пациентов на ночь в определенном положении протрузии, то есть в выдвинутом положении. Как же изготавливаются шины у нас в нашем отделении? Для изготовления протрузионной шины в нашем отделении я снимаю силиконовые слепки с верхней и нижней челюсти, а также регистрирую выдвижение нижней челюсти в необходимом диапазоне от 50 до 70% от максимально возможного значения. Дальше эти слепки отправляются в Германию, где специально в лаборатории они изготавливаются, откуда потом я их в течение определенного времени получаю и устанавливаю в рот пациента. В свободной продаже существуют стандартные шины для лечения храпа. Поэтому хотелось бы сделать небольшую справку о том, что в Антверпене под эгидой Европейской академии дентальной медицины сна проводилось обследование, в котором сравнивались стандартные шины, которые можно приобрести через интернет или в аптеке, с индивидуально изготовленными шинами. Так вот, были сделаны выводы о том, что стандартные шины для лечения храпа и обструктивного апноэ сна применяться не могут. Почему? Потому что они не обеспечивают ретенции данным устройством в течение всего времени сна. И они более массивные, чем индивидуально изготовленные. И поэтому только индивидуально изготовленные шины могут являться средством для лечения храпа и апноэ. Как я уже говорил, основным показанием для лечения с помощью протрузионных шин является первичный храп и легкая и средняя степень обструктивного апноэ сна. Но в тех случаях, когда пациенту поставлен диагноз тяжелой степени обструктивного апноэ сна и ему назначено лечение с помощью аппарата СИПАП,
Мы также делаем нижнечелюстные протрузионные шины как вариант, который пациент может брать с собой в командировке или же в отпуск. Лечение храпа и обструктивного апноэ сна с применением нижнечелюстных протрузионных шин имеет многолетний опыт применения и доказанную клиническую эффективность. Приходите в наше отделение, и мы вам поможем справиться с этим недугом.